Кусок земли, исхлёстанный ветрами, сухой веткой, где-то хрустнет друг наган. За индивелыми еловыми бровями глаза очертит белая тайга. Прошу, будь ласков с теми, Бог, кого оставлю на этой милой, столь забывшей земле. Прошу, войди в мой дом, закрой плотнее ставни, чтоб из окон не виден был кровавый след. А теперь я готов, господа, или как вас там, верой, правдой служить не дано тем, кто веры не знал, и кому правда нечиста, тем, кто небо зажег над страной. Не сметь срывать с меня гвардейские погоны, не сметь касаться грязной лапой русских орденов. Оставьте институткам этот бред ваш революционный и отпустите к матерям мальчишек, юнкеров. Позволю извинить себе убогость мыслей ваших черных, но не смогу простить нечищенный наган того, что в смертный час мой вы стоите не по форме, не бритость ваших щек и этот жуткий перегар, а теперь я готов. Господа, или как вас там, верой, правдой служить не дано тем, кто веры не знал, и кому правда нечиста, тем, кто небо зажег над страной. Я принимаю свой парад последний, идут полки мои под траурный венец. Святой Отец, души предсмертный собеседник, уже лежит лицом разбитым, ткнувшись в белый снег. Земля вас не простит, и море вас не примет. Да, можно научиться убивать врагов, но верьте мне, тысячелетие отринет тех, кто решился разменять его на год. А теперь я готов, господа, или как вас там? Верой, правдой служить не дано тем, кто веры не знал, и кому правда нечиста, тем, кто небо зажег над страной, тем, кто веры не знал, и кому правда нечиста, тем, кто небо зажег над страной. Александр Розенбаум, память Александра Васильевича Колчака.